Лекция, бы я там не назвала, потому что не лекция, лекция это как ты глубоко владеешь а я так, буду, буду, рассуждать на тему миграции. миграция бывает позитивная. Сегодня мы живем в глобальном мире, и люди волнуют себя в разных странах, в разных формах существования, и это нормальный процесс, а я так было всегда. А бывает ну, не миграция, где вот я приезжаю, не позитивным мигрантом, потому что все знают, что у нас война. Не буду я сегодня рассказывать о своей переселенческой жизни, это не просто жить в квартирах. Короче, Эту тему мы оставим, пускай ей будут заниматься другими, но поскольку у нас сегодня заявлена тема миграции, я буду говорить о миграции. Я то, что до всех этих наших процессов, которые называются проектом, я никогда не думала, что я не происхожу жить в Донбасса. Я бы вообще не думала. Но если чем можно быть, коренным не дикого поля. Потому у вас это дикая история, и там тысячи лет люди мимо пробегали. И первые поселения примерно появились это середина 18 века. Вот мои праздники, похоронены в этой земле, какой-то. сегодня свое рассуждение на эту тему, это изменить шаблоны, которые есть. Традиционно мы воспринимаем, что Донбасс это там, люди, шахты, заводы, металлологическая промышленность. Вот Я, человек, который является коренным жителем Донбасса, ни один из моих братьев, который похоронен на земле, он не был ни шахтера, ни металлурга. Собственно говоря, изначально традиция, которая закладывалась там, она была совершенно поломали, на ее место пришли другие люди. И вот я буду говорить вот о тех исконных традициях, которые существовали. Ну, начнем с того, что Донецк, а я родом из Донецка, я родила в Донецке, а еще сделаю маленькое отступление, чтобы было понятно, какой Дело в том, что я очень, очень, я вот на своем личном жизненном опыте очень четко развожу эти понятия позитивная миграция и негативная. Для того, что в Донецке я в не жила. Я действительно жила вообще в другой стране. И я поэтому понимаю, что это значит уехать куда-то, когда у тебя есть возможность вернуться, и уехать, когда у тебя нет возможности вернуться. Это совершенно два разных способа существования, это совершенно два разных ощущения, и это совершенно разные эмоции, особенно когда у тебя там остаются твои родные близкие, а там будет война. В общем, я сейчас тему поднимать не буду, потому просто это совершенно два разных, две разные формы переезда, изменения одной территории, когда ты меняешь на другую территорию. Сейчас я буду говорить вот о миграции, которая была вот до революции, о традиционных формах, как люди поселились на этой территории, которая называется Донбасс. Так вот, Донецк, в котором я родилась, он изначально, до революции, это была Евгения-Асланская То есть не было Донецкая Вот это вечная традиция не любовь Донецких и Днепропетровских заключается в том, что как бы, Донецких никогда и не было. Были одни Днепропетровские, а потом Донецкие и Донецкие получились в Донецке. Донецк это была Екатеринославская губерния, она входила сюда, весь, весь, регион, когда заселяли Дикое поле. Это и первые, одни из первых поселений, это были запорожские касаки, которые там поселялись, это были на Приазове были первые пограничные отряды, скажем так. Вот. А вторая фундаментальная партия заселения, которая существовала, собственно говоря, Екатеринославская губерния, которая... Это был такой котел. Котел, в котором шли миграционные процессы абсолютно большого количества различных национальных потоков. Здесь жили, потом это 18 лет, сейчас об этом говорим более подробно, и греки и Молдаване. Если не знаю, знаете ли вы или не знаете, что на территории нынешней Луганской области, это была такая, называлась Новая Сербия, и там жили вообще одни сербы. И эта проблема была в чем, что когда Сербия перешла на территорию, ну, начале, конечно, века, лет, когда Сербия вошла в, в состав в Венгерской, в состав Австрии, то православные сербы, они не захотели вот, под католиками, они попросились в Россию, и, собственно, там тогда выделили земли в районе Луганской области. То есть Луганск это сербские поселения в 18-19 век. Вот аналогичные поселения были на территории Приазовья, это те же сербы, и молдаване, и очень интересное поселение есть, сейчас расскажу, как они называются. голландцы которые они по своим убеждениям были пацифистами они полностью отрицали военную службу и они поэтому бегали они бегали по миру они искали место где бы приняли с, с, с возможностью косить армию и вот один из способов приюта был Екатерина II их пригласила и они поселились да, опять же, вот, вы на этой территории дикого поля, это Запорожская, Днепропетровская, и один из округов был Мариупольский. Э, вот. И самое интересное, что Запорожский ВАЗ, ну, автомобильный завод, говоря, он является перерождением одной из кузин, которые вы основали этими эти минами. То есть, в общем, короче, вот это был котел, но, как говорит в переписи 1897 года, а окончательный этнический состав вот, этого, вот этой территории, которую мы называем Екатеринославской губернией, которая уходила, входила, входила в до Баса, в Донецкая область, составляли немцы 80 тысяч, греки 2,5-2 тысячи, армяне 27 тысяч, евреи 15 тысяч, а все знают, что это была зона оседлости. И можно было во времена царской России селиться, туда, не выезжая за пределы, по-моему, Харькова и Киева, вот это была единственная территория, где могли селиться евреи. Русские 364 тысячи и украинцы 1 миллион 456 тысяч. То есть, если мы говорим о Донбассе, то вот все села под Донецком, они все украиноязычные. То есть вот это уж месяц не буду развивать эту вот тему, она не всем понятна. Ну, в общем, короче, вот, я сегодня говорю о тех миграциях. Так вот, вот одними из этих людей, которые пришли сюда, это были грибы. образом. Почему, Екатерина? Причем это греки, это не греки, которые живут в нынешней стране, как ее называется, Греция. Это греки, которые их называют понтийские греки или греки румейцы. Кстати, у тебя готовилась вот к этому выступлению, ты узнала таким. Вот, оказывается, румейский язык и греки румейцы. В чем суть, сейчас объясню. Так вот, это греки, которые шли на эту землю, которые, которые основали города еще в пятом веке до нашей эры которые были основаны на побережье Черного моря. И они там существовали с V века до эры, то есть все города, которые основаны в Крыму, это основывали мои, предки. А потом, когда Крым перешел после русско-турецкой войны в состав Российской империи, и вот тут дальше на этот вопрос у историков нет ответа. Почему тогда все православное население, а вот тут вы читаете цифры, это греки православные, которые не включение не версию, греки тоже у них православная христианская вера, это они они грузины, и аббати это одна одно из э, они по своим этническим корням это романская группа, вот они, они тоже были православными, и вот и всех Екатерина она их выселяет из Крыма, оставляет одних не не и всех выселяют оттуда и их, и их выселяют на, на она им решила заселить земли, земли при При в Вот, Но дело в том, что там были очень плохие земли в тех, в тех хороших плодородных, на, на тех хороших плодородных территориях, на которые они хотели. Их не пустили, сказали, там и много людей. И им выделили так называемый район, это город Павлоград. Если кто-нибудь там был, это жесть, это резко континентальный климат. Там полное отсутствие воды. Кстати, одна из причин, почему в диком поле никогда не селились люди, а там тысячи лет люди пробегали мимо, как половцы, печенеги, а это плохая вода. То есть древние были рим, они не жили на территории, где плохая вода. Вот вся территория дикого поля, тут питьевая вода, она нехорошая по составу, там же. Так вот в этом Павлограде вообще нет никакой воды, это просто вот, это выжженная полтора немножко грехом, после чего по мы посели в этом Павлограде, греки, конечно, отказались. И они сказали, что не знаю, будут выбирать, но пока это моя, она была мудрая женщина, пока они выбирали, она и дала указ, что все дети селятся на землю приозоры. И вот, собственно говоря, вот тогда поселились первые, это конец 1700, как бы 1778 года. Вот тогда конец 18 века, это первые греческие поселения на Приазовье. Они, они, там организовывают, но ну, это не города Мариуполь, Мариуполь тогда организовывают, почему его там -то назвали, тоже с ошибкой, так и они... вот, и указ Екатерины, изначально называли, хотели его назвать Мирьян Полем, потом Мирьян Полем, потом, в общем, в конечном итоге получился Мариуполем, это именно вторая любила новые имена. В общем, так появился город Мариуполь. И вот так возникла вот эта Азовская губерния, или даже не губерния, а как бы район, и там осели греки, которые, вот, все, если бы кто-нибудь был на Азовском море, то наверное, обращал внимание, что очень много названий пересекаются с крымскими названиями. Ялта, Узут, Узут. Греки, переселены с той территории, они давали на Прианглубий те же названия, которые были на... вдоль Черноморского побережья. Но там, конечно, был климат совершенно не крымский. А один нюанс, о котором почему-то никто никогда ну, не говорит и может, даже все об нем забыли. Дело в том, что Азовское море считается, вот я читала это в литературе, я сама плохо видела в это слово, но в литературе, которая описывает рыбный запас Азовского моря, Азовское море было самым самым рыбным морем в мире. На секундочку. Но об этом, конечно, уже никто не помнит, потому что это было еще до 40-х годов. Дальше я буду приводить цифры. Так, вот Мариупольский округ, это опыт Потом немного скажу. Так вот, до 40-х годов это я, это я не буду. Почему это? Еще до 40-х годов 20% улова рыбы Советского Союза давало зоское море. Причем это во своей основной матч это были рыбы благородных рыбы пород. Пород Это белуга, это осеток. Я не буду рассказывать стоимость черной я думаю, все знают, что это такое. Это черное золото, которое нам на металл не нужен. Я вообще не понимаю, зачем люди борются за металл, когда было зовское море и черная крыль. На высшем до 300 тысяч рыбы... Улов рыбы на один гектар, я бы тут увидела 25 раз больше, чем в Черном море. Водилась рыба, вот дальше я пришу, там, вот, привожу переч, перечень рыб, которую половину я, честно никогда не ела, никогда даже, даже таких названий не знала. Особой ценностью пользовалась рыба, как она называлась, сейчас я приведу пример вам. Так, Кузанка. она вообще это исчезла с Азовского моря. Вот я выделила. Рыб, да рай подавали кулями по 30 вот. мешками, это не меньше двух пудов. Когда ее покупали, они просто топили печи. То есть на рыбе сидели. Рыба была